Так а что мы так, будем? Ехал я домой с работы в Мерседесе шестисотом. На выходные. Я по маме справа едет, черный блюмер, я на цветок. Я по чедеся умер, так и очень ножка. Понятно, стало сразу черным.

Настроить а видос, типа. посажу их на заднем. Заведу свой белый мерин. И вообще готов скорее. Тот самый разгар вечеринки дидже замиксует клевую пластинку. Проберусь я диджею за стойку, а что он скажет. А ну-ка сколько? У него я одолжу микрофон и напою свой любимый музон. 5-й день Знает все девчонки в мире, что Серега хулиган Белый белый, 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 белый мой Красиво. надежный верный конь, если еду по дороге мой пацан знает все девчонки в мире, офи что Серега да, хулиган да. белый мир. Белый, белый, белый мир, мой надежный новость, верный конь. если еду по дороге. то человека даже не будет. А три человека не будут. А зима, думаю, типа правый Вообще-то, со Даша два месяца есть. Я же, я же поживу. А Кирюша таким. О, лысый. Йо-йо-йо! О! о, о. Йо -йо -йо. о Понеслась. Да? Даю, передаю Андрюше камерку, профессионал снимает. Кирюша? Ну, как не как в 80-х снимал свадьбу, то теперь нас можно посмотреть. Снимаю, полтинник не будет. А, Руся, ты не знаешь? Ебать. Руся белый, валик пчела. Ага. А эту песню я просто... А тут звук Я хочу поехать в Черкасы. А звук есть? Конечно есть. О, я хочу поехать в Черкасы и обязательно включить эту песню. Тогда, когда мы будем бухать, потому что я свои 30 год только жду ради того, чтобы послушать эту песню. Опустила горизонт. Я проснулся, я был поражен. Ощутил годом урок. На, полтиник забил, что я не могу. А, ты бачив увеличишь там, добавляешь уже. Давай так, чтобы красиво было всех видно. Ощутил я сегодня <рес> 30 лет. Лысый, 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 лысый. О, погнали, погнали, о, о, о. Так что тост? Давай. Андрюша сказав по поводу любви. Я теж трохи хочу цей момент зачепити. Як казав наш хороший знайомий, раніше був друг, без любви ти проживеш, без здоров'я ніхуя. Тому я бажаю Руслану знайти дівчину, яка буде вже до кінця життя з ним. Ну, діточок, як на небі зірочок не буду живать, тому що там уже моментики Ті, надо, не вже Типу, іменитися, типа на жива, там уже сам придумає. От е... що я ще хочу пожелати? Ну, блять, щоб був мільйонером, щоб був знаменитим. Так передай привіт, наче я за границею йде. Я камеру, а не дивлюся. Я говорю, це странно, типа. Ти туди розказуєш, що не мені. В общем, Лучше... Ну, приятно буде це на відео, дивитися потім. Щастя, здоров'я. всего самого накрашиваю, как говорят. И, блин, ну что желать? Ты сам себе пожелаешь, что все, чтобы мечты сбывались и пиздец. Да. Спасибо. Есть. я наконец-то это сделал. А нормально я так на заправочку залетел под колеса подкачал? Нормально. Они стоят такие, и мы их сегодня раз выскочим, другий выскочим, третий, четвертый. Як в реальних пацанах, коли до них... Це Руслан, це на заправці мужик. Це як в реальних пацанах, як до коляна приїхав чувак розбиратися, і там куча цих циганів гані Єбать, ти там скільки моментів побачив. Андрюшині домашні помідорчики. Андрюшині помідорчики. Давай оце. Давай, давай беремо. Блядь. Покрутилися вдома. Покрутил, покрутил. Покрутив. Покрутив. Собрались друзья, да, все пойдет. Точно типа порядок. Ну да. Русланчик. Скажи собі будущему через 5-10 год. Что ты собі пожелаешь? Я пожелаю себе нормально делать. Понял то твій Бог буде чел, а похуй було старої всіх нас побиває, нахуй не виживуть ні люди. Не мікроби, но пороблено, і ми сьобнемо, бля, буде склеєм ласти. Цю комету, повірте, апокаліпсис, це дуже класно. Піздіцу, привітік, ти хала, Олів'є там, бахай, салюти, війну і катаклізми. Як ебанутый хули Хэппи Ньюер, блять, Merry Christmas Тебе чекає похмеля вранцис но миху мо кино киноситу 2012 Тебе чекає похмеля в ранці Денис Порно на dvd -шку. А я сейчас покажу картинку общую. Заладу калину и на ведмину вид. Да ты шо, я как красота, ребята. Что может быть лучше, чем такая природа? ты пацан нормальный. Словно на двери отхожу из кабинета, не знаю, мне сегодня не поможет сигарета. Я вижу, она опять направилась к нему и задаю себе вопрос. Почему? Скажи, красавица, его не нравится. Пойми, ведь я всего лишь на всего хочу тебе понравиться. Тебе понравится. Ну-ка, давай, пацан, скоро, скоро, пастрюля, скоро.

не хочется жить. Оксана сполнается. Не Дивись, Это ночный режим. Это выключить ночный режим. Ты можешь включать, выключать ну, ночный нет, режим. Нет, не Сколько потерянных лет, обида прожигать дух доброго сильнее. Ничего потерпи, миссенцок, я это сам не по рассказам знаю, что скоро твой любимый мотылек в твоих глазах станет обычной тварью. Я затолкаю тебя в тачку силой, я отвезу, отвезу тебя пацанам, там под рыбка и пиво, братишка, я тебе сдохнуть не дам, как много в мире девушек красивых Искренних, верных, да и простых так Такая вот терапия Будет еще больней, но ты держись того, тут жизни бывает Много несправедливых вещей Того, кого на нас ноги вытирают Как и странно, мы любим, блядь, ты еще сильнее. Ты можешь... Вот, а, это я тебя крепко свяжу. Ты столько лет доверял мне напрасно. Теперь, братишка, доверься коржу. Сколько с тобой исследуем страх. Сколько с тобой заработаем папа. Сколько с тобой попробуем папа. Азиаток, метисок, мулаток. А теперь ты знаешь, что от них ожидалось. Не попадешься больше в эти лапы. Есть только мать, только она будет тебе. Да. Но очень быстро. И со страха зальет тебе уши. Она натрахалась вдоль со своим футболистом. Теперь ей хочется стабильности, хочется кушать. Ты посмотри, братан, какой закат. Все остальное, брат, такая мелочь. Санек, лили ему чё не стакан чтобы не думал, что с собой делать. Ай, хорошо, давай. Подожди, подожди. Пацаны даже тачку завели, ебать. А пелёчек работает. Там контента, ебать. Вот ну, все, ебать. Такая вот

Да, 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 да. О! Слышал, что больно, но думал настолько. На общем балконе дела Ой, как ломает, передавила грудь. Ненавидишь, но безумно пытаешься все вернуть. Растоптали, мы вернули, поставили на колени. Так почему же в своих песнях? Не Об этом не пели Если это чувство Просто выброс эндорфина Скажи, почему так больно сильно? Почему так больно сильно? Мать, если это чувство Просто взрыв окситоцина Скажи, почему так больно? Por que é tão doloroso? Por que Max?